Если кто не за предыдущими и прогнозами вы все-таки перемагаете, то чи вас найближчая конкурентка Жуковская? Нет, пока не было такого. Ну, я не знаю. Может, будет, может, нет. Это не столь важно. Ну, пока нет. Нет. У меня, кстати, абсолютно к ней, на к Валентине Борисовне вообще никаких осадков, каких-то там обид или еще что-то наоборот, я готов в качестве народного депутата всячески содействовать тому, чтобы предприятие «Азот» работало. Я не мыслю категориями, что «Азот», «Олигарх», «Фирташ». Я мыслю категориями, что «Азот» — это рабочие места моих избирателей. Поэтому все, что от меня будет зависеть, я буду пытаться, наоборот, содействовать и помогать работе предприятия.